Привет, вы на канале Классная Диана. Сейчас я буду пробовать вызывать кота желания. И еще, простите, у меня тут просто кошка. Она милая. Сейчас вам ее покажу. Вообще. Вот. Так что вот. Извините. Так, я написала кот желания прийти. Нам нужна лапка и мордочка котика. Вот такая вот. И резиночка. И вот такой вот у меня котик. Все. Мне нужно поставить на мордочку котика. И когда мы 3 раза произносим эти слова, мы должны уйти из этой комнаты. Вот. И начнем. Кот желание прийти. Спиннер. Кот желание прийти. Спиннер. Кот желание прийти. Спиннер. Все. Я пошла. Наверное, не ровно 15 минут. Так что вот. Ну, мы пошли. У меня сейчас уже 11 часов, даже 12 ночи. Что? Так что вот. Ай, блин.